супруга россиянка и мой ребенок сказал папа как может быть такое что родина моей мамы напала на мою родину это тяжело первый день войны я встретил в грузии в Добилисе был большой митинг собралось больше 50 тысяч человек и меня это очень поразило насколько была большая поддержка. Каждые 10-15 минут звучит гимн Украины. Вот сейчас тоже буду в направлении гимна. С 25 числа я смог улететь из Тбилиси в Стамбул, из Стамбула Улетел в Будапешт, из Будапешта переехал в Румынию и через Закарпатье приехал. Я понимал, что будет очень большое количество беженцев. Мы собрали бизнес, собрали депутатов в этом селе, у Щердянская селищная громада. И сегодня в этой селищной громаде проживает более тысячи человек. И надо сказать, что это уникальная громада, потому что все люди, которые живут в этой громаде, все живут бесплатно. У меня дом в Закарпатье, в моем доме живут люди из, из Северодонецка, из Харькова, из Запорожской области. Настолько бережно к ним относятся, настолько о них заботятся. Э, Позиль, да, да, который предоставил нам здесь жилье, совершенно бесплатно. Люди здесь необыкновенно теплый, открытый. И наши страхи русскоязычных харьковчан о том, что в Западной Украине нас будут требовать украинскую мову и будут на нас прискипливать, дивиться, ну, совершенно отпали. Настолько по-доброму, по-теплому. А -а -а -а, говоришь из Харькова, сразу тебе оказывается максимально, что можно. С детства мечтал жить в Одессе, и в 1996 году, когда закончил университет, приехал жить в Одессу и через какое-то время занялся молодежной клубной деятельностью. Затем меня занесло в туризм, я занимался туризмом, развитием туризма в Одесской области. Война меня застала именно в, в тот момент, когда я занимался самым большим проектом в своей жизни. Мы собирались строить самый большой и уникальный туристический город в Украине – Дунай. Я вот 1 марта должен был выйти на работу в государственное предприятие «Дунай». Я 27 февраля добрался до Одессы. Это было такое мрачное время в Одессе, когда Одесса пустилась с каждым днем, когда на улицах везде были это там, противотанковые ежи. С первых дней войны возникла необходимость кормить отряды с территориальной самообороны, защитников Украины, части, которые были. И в первые дни, когда не было организовано достаточно качестве и количестве питания. А все азербайджанские рестораны откликнулись на необходимость кормить обедами. С победой, победа наша, слава Украине. Первые пять дней, конечно, это была эвакуация азербайджанцев. Азербайджанская диаспора, которая проживает в Одессе, женщин, детей, которые уезжали, кто да. уезжал к родственникам в Азербайджан, кто уезжал в другие страны. И это заняло примерно недели. Две, пока мы обеспечили выезд не только азербайджанцев, которые проживают в Одессе области, но к нам приезжали азербайджанцы из Херсонской области, Николаевской области. Мы занимались эвакуацией азербайджанцев из Мариуполя. В дальнейшем я перешел на работу в областной гуманитарный штаб, где занимался координацией работы сопровождение грузов организации грузов из Азербайджана, из Турции и других регионов. Нам передала азербайджанская диаспора из Торонто первых 100 бронежилетов, и мы их передали нашим защитникам Николаев, губернатору Виталию Киму, я отвез эти 100 бронежилетов. Дальше, когда начались запросы от наших защитников о необходимости транспорта, мы начали заниматься автомобилями. И вот за это время войны мы различными способами передали на фронт 10 автомобилей. И все это время старался быть полезным и делать все, что от меня зависит для того, чтобы приблизить нашу победу. Слава Украине! Мы очень внимательно следим за азербайджанцами, которые воюют за Украину. Среди них есть как азербайджанцы с украинским паспортом, так есть азербайджанцы и с азербайджанским паспортом, которые воюют за свободу и независимость Украины. Немногие знают, в 1944 году первым в Одессу ворвались, освобождать Одессу, бойцы 416-й азербайджанской дивизии. Это азербайджанская дивизия, которая была сформирована в Азербайджане, бойцы, которые были на 99% азербайджанской национальности, и они первыми вошли в Одессу освобождать Одессу. И для нас очень важно остаться в Одессе, для того, чтобы не пустить в Одессу новых фашистов. Ну, Карабах именно пример того, что все незаконно оккупированные земли рано или поздно вернутся, обязательно освободим и оккупированные территории, и аннексированный Крым, все это вернется, и все это будет Украина.